Уважай себя, милая. Уважай себя настолько, чтобы не быть пыльной гитарой, которую достают раз в полгода, чтобы скуку развеять. Не позволяй себе быть под настроение и время от времени. Уважай себя так сильно, чтобы не быть закуской на чужом празднике жизни. Запомни, лучше свой стакан воды, чем чужой вискарь, налитый грязными руками. Уважай себя и не позволяй себе быть третьей лишней. Теряйся даже от намека на подобное. Потом вовек не отмоешься. Уважай свою душу и знай, что ты прекрасна при свете дня, а не по ночам, прячась от окон и боясь встретить знакомых по пути домой. Уважай себя и сотри номера тех, кто не оценил тебя однажды. Уважай себя и не давай людям такие драгоценные шансы, которые нужно вымаливать на коленях, а не давать на них годовой абонемент. Уважай себя и не бери трубку, перетерпи, но останься сильной. Уважай свои нервы, свое здоровье и свою жизнь, иначе ее скомкают, как газетную бумагу, и подотрутся. Уважай себя и стой на своем. Поверь, ты не потеряешь ничего, а только обретешь. Шли к черту всех, кто заставляет тебя подвинуться в твоем самоуважении и в твоих принципах. Пусть валят. Уважай себя. Знай, что лучше чистая пустота, чем толпа, которой плевать. Уважай себя, и ты получишь жизнь высшей пробы.